Привет, друзья мои. Jeep Compass Sport 16 год. Застучал гидрокомпенсатор. Один стучит, непонятно почему. Ну, есть мнение, что это из-за масла. Я лью Motul 5W20. Вот одно из мнений я вот слышал, что нужно что-нибудь погуще. 30 или 40, 5W30 или 5W40. В тему реально еще не проваливался, еще не изучал, не знаю что, как. Чуть позже, наверное, займусь, когда время появится. Обязательно отпишу, обязательно видео сниму, какой результат, что из этого получилось. Но на данный момент очень неприятно. То, что гидрокомпенсатор это факт, вот это та-та-та-та-та, когда холодную заводишь, на холодное стучит. А потом нагревается, прекращается. Но когда навалить надо чуток, опять появляется стук, опять тра-та-та вот это появляется. Очень неприятная фигня. Возможно, кто-то сталкивался. Подскажите, где искать, с чего начинать. Может, у кого-то уже был такой прикол на джипе, на этом. Это двухлитровый двигатель, неполный привод, передний привод. Хотя приезжал ко мне Кент, он не так давно взял себе Grand Cherokee. Ну, это уже посерьезнее автомобиль. Grand Cherokee 15 года. Ой, 3,6, по-моему, объем двигателя, врать не буду. Так, со слова его скажу. Полный фарш, там уже тоже упакованный крепко, он с Америки его пригнал. И у него такая же фигня. Такая же фигня. Тоже гидрокомпенсатор стучит, тарахтит. Не знаю, как он будет поступать в этом плане, посмотрим. Я еще думаю про свой, что мне с ним делать. Ну, неприятно, очень неприятно. Буду очень благодарен, если вы мне хотя бы направление подкинете, где, как, куда смотреть, с чего начать. Спасибо. Пока.